Всем привет! Не судите строго, мое первое видео немножко заболел. Это видео про мой скутер Kiway IRN 150 кубиков. <coughs> Был перекрашен полностью. Вот такой он с виду. Сделал такой воздухозаборничек. Кстати, очень эффективный стоит вот прямоток этого вот, типа было подрезано крыло но самые глобальные переделки это вот тормоза тормоза стоит гидравлика но барабан тормозит я вам скажу не хуже чем дисковая стоит рабочий от словуты сначала стояла гидравлическая система вся от скутера но пришлось поменять вот на Жигулевскую тоже скутеровская не выдержала так что здесь еще есть открывается вот так вот все само Вот здесь ничего такого. Просто багажник. Вот вырезал под машинку. Здесь пока еще не доделано. Но будет доделано. Вот стоит вот метр. Наверное, его сейчас не будет видно. Плохо на солнце. Давайте заведем. thank <laughs> you Стоят такие ходовые огни. И, соответственно, Пиксенон. Пиксенон стоит мотоциклетный, генератор все вывозит. Кстати да, сделал еще вот аварийку. Все, всем спасибо.